Одним словом, я решил на вот такую сигнализацию поставить вот такой аккумулятор 12 вольт. Вот. Ну, я думал, как в машине будет. Типа 12 вольт блок питания, значит 12 вольт, и все будет отлично. Вот. Взял, разобрал вот эту, ну, как бы сигнализацию. Так, тут не видно. Вот тут стояли вот такие батареи. Это я только разобрался вот сегодня. Ну а там по-быстрому я взял, значит, обрубил. А вот, обрубил тут батареи, вынял. И пропустил вот этот проводок. И думаю, сейчас подсоединю его вот клеммам. Вот. На самом деле подсоединяю клеммам. У меня получается вот такое зарядное. Вот зарядный сейчас идет. Видно, да? 11,2. Вот. Ну, соответственно, аж потом я достал батареи вот эти. Вот, и посчитал, что там должно быть как-то 7,4. Ну, потом я покажу, как я это все воплощаю в жизнь. Но одним словом, что вот этот аккумулятор, если поставить, то тут целый механизм, надо думать, как потом его... То есть не проблема, вот такие клемки я поделал. Думал, да, сейчас как бы одену. Вот так, все будет отлично. Там 12 вольт блок питания, 12 вольтовая. Оказалось, оказалось, все не так просто. Ну, в конечном итоге я покажу дальше, как оно будет. Тихо. Включена еще. Так, вот эти я вытянул из корпуса. Вот они, получается, 1,2, 7,4. Вот. Вот такая альтернатива им. Вот будет. Я думаю, этого вполне. И обязательно контроллер. Контроллер для от перезаряда. Вот будет контроллер. Поставлю вот сюда. Если в штатное место влезет, вообще будет идеально. Вот такие вот планы. Вот так. Ну вот так выглядит готовый продукт. Средний провод он сюда идет. Ну и в принципе получается контроллер сюда 20 вольт, от 20 вольт на выходе 7,4 и 2 ампера. То есть 2 амперного вполне хватит, навряд ли зарядка дает 2 ампера. Вот такой контроллер перезаряда. Вот он копейки стоит. Ну, тут тоже в зависимости, где батареи взять. Ну и в принципе вот вся схема. Так, вот в принципе конечный результат. Что держу. Одной рукой неудобно, как всегда, телефон держать. Вот видим зарядка, которая... Тихо. Вот плюс-минус. Это вся вот эта конструкция. 7,07. Вот. 7,07, 0,8, 0,7. Вот зарядочку дает на нашей батарее через контроллер. Самое интересное, вот эта вот вся конструкция, для того чтобы влезла, вот тут стояли от старых батареек вот эти вот тут и вот тут я их обкусил. В принципе она встает нормально. Вот если закрыть,
Вот. Если закрыть, то она закрывается, в принципе, плотно, без до самое. То есть вместо вот этих вот можно выбрасывать. Я поставил вот это с контроллером. Сейчас, конечно, упорядочу вот это все дело. Вот, аккуратненько его как-то сделаю тут. Но самое главное, оно в корпус становится нормально. Вот, сейчас только упорядочу. Ну, в принципе, посмотрю, или не греется, или тут ничего не... Ну, одним словом, понаблюдаю. Вот как оно подзарядится. Вот, в принципе, и все. Вот. Дальше я буду наблюдать. Вот. Желаю всем успеха. Да, вот решил заснять через один день зарядки. Может, оно и вчера так было, но день зарядки. Ой, тихо, тихо. Вот. То есть зарядку дает хорошую. Батареи, получается, зарядились. Заряд полный. Ну, в принципе, все. А теперь можно сказать, завершил. Вот так. Должно все работать хорошо.